Нету, нету такой, такой прочности материала и качества отделки, нету ни у кого другого агрегата, нету такого. И все работало, никаких проблем, сколько мы работали. Наверное, наверное, наверное мы разгружали с ним 2000 тонн. И ну, за сколько лет мы попали, сезон, никаких проблем. Мало остается, когда переходим на одну продукцию на другую продукцию, мало остается с бульдора. Быстро очищается очень удобно очень удобно работать. Мы работаем кейсами. Кейсами, кейсами да? Кейсами не полом, да. А бункер нас чем перегружаете? Вернее, чем возите, транспортируете? Кейс, трактор у вас тоже? Э, нет, на МТЗ-20. Э, и э, МТЗ-2022 да, и тянет? 22, да, и тянет, тянет. Да, 30-кубовый бункер? Отлично тянет. МТЗ на 200 на сил тянет, а кейс на 155 тоже тянет.